Ребят, всем привет! Меня зовут Дмитрий Косько, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. В данное время мы с Эдиком находимся в командировке в городе Москве. И мы строим, кто видел, здесь такую уникальную в своем роде конструкцию. Это у нас камин с хлебной камерой. И это не простой у нас, ребятки, камин. Я вам сейчас его покажу сверху, пока мы не перекрыли. Здесь у нас получается, вы посмотрите предыдущее видео, идет по задней стенке хлебной камеры обводной канал, который обогревает всю хлебную камеру у нас по периметру и дополнительно увеличивает и ускоряет ее нагрев. Вот. Здесь вот видно через те прогарочки у нас получается, если задвижка открыта здесь на летний ход, у нас дымовые газы по большей части уходят в левый канал, чтобы пройти по большому кругу. Здесь у нас его заужено, сам состав, здесь уходит меньше. И да, ложим мы кирпич, это российского производства, Магнем Шварц, очень оригинальный и интересный. А на выточку используем кирпич Лотос. Он идет очень тоже интересного такого цвета. И вложим на нашу клееную песчаную смесь, собственно, производства Каска. Цвет такой светло-серый, очень интересный. И хорошее сочетание для этого кирпича. Нам что здесь осталось сделать? Уже в субботу мы подогнали под задвижку, чтобы этот уровень перекинуть там туда, и здесь нам подрезать кирпич, чуть опустить ниже, чтобы вот эти лепестки попали в сам шов. И уже полностью мы перекроем. Будем ставить наш карниз. По уголкам будем, ребятки, перекрываться. И дальше у нас идет такая колбаска. Тоже все, ребятки, перекроем. И уже будем уходить в нашу трубу, делать сам дымоход. Ну что, оставайтесь с нами и смотрите, что будем делать. Ребят, сегодня вторник, продолжаем дальше. Что мы сделали? Вчера вот смонтировали 2 ряда наших карнизов. По уголкам перекрылись 2 ряда. Сегодня уже начали делать нашу трубу. Вывели 2 ряда и сейчас будем опускать стартовую площадку. Вот. Чтобы у нас пошла труба. Мы ее здесь обрезали. Также второе обрезали кольцо. Сейчас я аккуратненько, ребятки, выставлю. И будем уже закрывать мое, ребятки, кирпичом. Вот. У нас еще будет ряд кирпича черного и уже ряд нашего карниза. Чтобы вот скрыть это примыкание. Будем здесь аккуратненько прорезать, отделять негорючим материалом по пожаробезопасности и продолжать дальше. Вот, как видите, у нас сам будет уже проход хорошо защищен. Вот именно вот это деревянное перекрытие, кирпич, сэндвич, труба, плюс еще и изоляция. Все будет надежно и спать можно спокойно. Где там Эдик? Привет. Привет. Залез. Ребятки, прежде чем ставить монтажную площадку, мы будем осаживать на герметик. Почему не на раствор, так как раствор быстро такой тонкий слой, ребятки, высохнет, и я не успею ее аккуратно выставить. А герметик он плавает, вот. И у нас это вот расстояние будет хорошо загерметизировано. Сейчас я аккуратненько все сделает у нас. Герметик у нас все равно остается. Вот, можно его чуть побольше, так он выливается, и все, и можно будет. Все, Артик, так. Ты, может, сюда, край чуть поближе, край. В глаз попало? Что сыпется? Герметик у нас стоит? Не герметик. Сверху. Ага. Оказалось. Так. У нас получается. Все, сейчас площадочку мы опустим. И все. И
нас будет, получается, этот зазор, потому что когда вот я площадку уложил, где-то вот есть маленький просвет. И чтобы это через потом просвет не пытался дым пробиться, так как вот здесь расстояние только 4 сантиметра. Мы плотненько... Там, Мэдик, там еще надо будет. Буду. Трошки, да. Давай, скорее. Сейчас высадим. Вот здесь пропуски. Или я давай. Сейчас она выдается все. Куда? Ну, ты ж не видишь, что ли? Вот здесь? Давай я отсюда, Так. С ребятками сейчас. Они мне помогут. Давайте мне сами ребятки. Так. Ну, тут добавим. Пропуски есть. По краю пройдемся. Если даже и внутрь выдавится, там ничего страшного. Зазорчик у нас есть. Уже вымазался. Тут у нас, чтобы не пробило нигде. Отстреливаем. Ну и все, ребятки, вот она сверху у нас приготовлена. Площадочка. Сейчас мы ее опустим лицо. Уже я, видите, размеры выставил, чтобы она уже стала куда нужно, и все. Я смотрю, подвигаем, чтобы она выдавилась. Можно аккуратненько подбить молоточку. Вот видите, как я и говорил, здесь вот прижалась плотненько, вот нет зазора. Вот здесь, вот видите, вот не плотно. И эту неплотность мы заполнили нашим герметиком. Так, идем на эту сторону. Вот, видите, тоже какой зазорчик. Все, и у нас уже можно будет спокойненько укладывать кирпичик. Мы его тоже, ребятки, подрезали под этот круг. Все, аккуратненько подбили. Все. Так, тут немножко расстояние подвинем. Так. Все, ребятки, отлично. И у нас это уже будет часть, она хорошо защищена. Здесь у нас перекрыша. Здесь у нас еще как бы опускается где-то гильза, чтобы не пробило, и все. Ребята, этот поддончик нашей глиняной песчаной смеси поедет в московский магазин печной «Добрый печник». Это мы брали на свой заказ, но клиент перенес с банной той печи на следующий год, так как сруб еще и не сел. Его срубили где-то осенью, еще год и не прошел. Он переживает. И у нас 40 пешков осталось, и они уже поедут в печной магазин. И если кого, ребята, эта смесь интересует, я прикреплю ссылку истории на этот магазин. И можете заезжать, покупать смесь, эту пробовать. Пока на нее цена будет очень-очень дешевая. И, ребята, все. Ребятки, еще раз всем привет. Вот как раз вылезли на крышу делать отверстие, уже частично сделали, и вот дождь пошел. Немножко стало протекать, я одел куртку, залез, чтобы поправить. Смотрите. Ну, дождь, в принципе, тепленький. Ребята там еще пока работают. Вот, но надо спускаться, потому что надо резать болгаркой, включать электричество. Но не хочется быть ударенным током. Ну, я думаю, сейчас мы полчаса, когда мы отдохнем. Если нет, то придется что-то нам делать. Видите, какой сильно пошел. А барабанит так. Мокнет. Все, ребята, спускаемся. А ребята, у нас идет дождик, как раз после обеда начался. Вот мы поставили, успели 2 трубы поставить, но еще не одели флешмастер. Но сделали и изоляцию стропил, балок, все аккуратненько вырезали, прорезали. Я немножко ошибся по балкам и расстояние, когда выдал. Здесь получается от края следующей трубы получается 9 сантиметров, а здесь у нас 9,5. Но я думаю, что это не критично.
Можно было, конечно, дойти сюда, потому что вот как бы стропильная часть, она вот где-то ближе идет, это на метров 8. Но я здесь поставил супер изол, и у нас воздушный зазор где-то 4 сантиметра, здесь будет больше. Вот. И вот здесь все сделали. Также вот проложили ряд колбаски на 4 сантиметра, чтобы нам перевязать и придавить верхний карниз. Сюда будет ее заходить у нас софит. Вот это типа как нижний карниз, чтобы не было видно шва самого софита. Ну и здесь вот делали такую плавающую и зарядку. Мы не крепили балки, потому что балка где-то будет прыгать, чтобы ее не поломало. А скрепили между собой. Все, она уже будет тут аккуратненько стоять. Я думаю, что все будет отлично. Труба сэндвич хорошая, ферм мы уже такие неоднократно ставили. Это не реклама, стоит у нас на чугунных топках и на банных печах. Вот как-то так получается. Вот. Дождик капает, все отлично. И там еще и пропаковали мы и с изоляцией, чтобы оттуда не выходил нагретый воздух. Ребята установили сэндвич трубу. Она получается у нас высотой около 3 метров. Очень смотрится необычно, красиво. Это гораздо быстрее, чем сложить из кирпича. Вот трубу. Поставили сверху еще дефлектор, усилитель тяги, так как высота трубы всего лишь где-то около 3 метров. Этого как бы мало. Положено там 4-4,5 метра, но я думаю, что будет все отлично. По тяге. Давайте мы сами залезем. Проконтролируем, как я все там сделал. Аккуратненько. Я здесь прикрутил флешмастер. Забыли купить сюда косыночку. Вот. Но уже в следующий раз, когда будем делать банную, закажем и сюда ее оденем. Вот. И если бы не дефлектор, то труба оказалась бы громадная. Так дефлектор чуть больше, шире и смотрится очень необычно. Красиво будет фоточка. Сейчас фоткаемся. Смотрите, как смотрится. Красиво, правда. Если был бы маленький такой колпачок, то он смотрелся бы как-то не очень. А уже и с дефлектором смотрится очень хорошо. Вот. Практически чуть выше уровня нашего конька или даже чуть ниже. Вот. Но я думаю, что будет нормально. Завтра же будем проверять с вами тягу. Хорошего вечера. Ребят, мы на сегодня закончили. Сегодня среда. Подшили мы софит. Сверху мы, получается, выдвинули карнизный кирпич. И чтобы не уложить такую пластиковую планку, мы софит положили сверху. Давайте начнем снизу и вкратце расскажу про эту печь, ее внешний вид и конструктив. Снизу у нас идет нижний карнизный кирпич, к которому будет примкать террасная доска. Далее у нас идет трехцентровая арочка. Под ней такой находится мини-дровник. В этом же дровнике мы решили поставить поддувальную дверцу для подачи воздуха на колосник и на внутренние стенки топника справа-слева и на заднюю стенку. Дальше у нас идет такая полочка. Дверца у нас оптимально идет у нас с размером 50 на 60. Интересная такая, ребятки, у нас клиновая перемычка. Дальше у нас идет тоже полочка. Здесь у нас дверца на хлебную камеру. Хлебная камера где-то у нас идет 55 на 47. Она такого интересного, хорошего размера, не маленький размер. Здесь у нас стоит выдвижная задвижка на прямоход. Это когда вы разжигаете камин, открываете эту дверцу, открываете задвижку на прямоход и открываете в обязательном порядке основную эту задвижку, и можно будет разжигать. Если вам нужно создать температуру, вы закрываете дверцу, закрываете задвижку на прямоход, поднимается хорошо температура, и здесь все
выгорает. И после прогорания, подождавши полчаса или 40 минут, можно здесь что-то вкусное приготовить. После этого у нас идет завершающий карниз и дальше труба. Сейчас вам покажу, кто не видел трубу, сэндвич. Вот, она очень интересно у нас получилась и также хорошо смотрится. Снизу кажется и высоковато, но когда отойдете дальше, все хорошо. Кирпич у нас Магнейм Шварц. На выточку брали кирпич Потас. Это у нас кирпич российского производства. А смесь у нас более темная. Собственное производство компании Каскас. Цвет шва светло-серый. На вот эти карнизы использовали светлую смесь, белую. И здесь мы сделали очень такое интересное решение сделали. Положили шамотный колосник, просто сделали снизу полочки, выступы и положили вот такие вот брусочки из шамота шириной 4 сантиметра и зазор где-то по 1,5 сантиметра. Уплотнили к олинке, чтобы он не шевелился. Потом он собьется с солой, уплотнится и все. Я вам, ребятки, говорил вот про эти вот зазоры. Они где-то около от 8 до 10 идут миллиметров и заканчиваются там сверху. Вот так у нас красиво снизу, вот, ребятки, выглядит. Сейчас будем с Эдиком разжигать ее и вместе с вами проверим, как она у нас работает. Сейчас, ребят, будем с вами разжигать. У нас такая маленькая зажигалочка. Вот. Так, потихонечку. На улице очень сейчас жарко, душно. Вчера был дождь, а сейчас у нас светит ярко солнышко и бегают грозовые тучи. Обещают дождь тоже. Мы сейчас сами зажгем, посмотрим, как нас тянет. Мы же просто не выдержали уже и растопились, чтобы немножко проверить. Так. Еле-еле разгораюсь. Ну, сейчас разгорятся. Так. Лучинка пошла у нас. Все, потихонечку стало гореть. Дровишки вчера немножко отсырели, даже это. Но мы сейчас сами разожгем. Мы же умеем, правда, ребят, разжигать. Так вот, надо нам сами проверить, как работает. Вот. Тут еще такой сквозняк большой. Открытая терраса здесь вот. Как я положил кладку, постоянно дуло здесь. Ну, как видите, в принципе, тяга есть, тянет. Потихоньку сейчас разгорится у нас. Вот. Вот. Как видите, все тянет отлично. Задувает ветер, аж дверца, наверное, немножко шевелится. Все работает. Запуск у нас печи хорошо прошел. Не зря, что здесь ветер и на улице душно и жарко. Огонек весело потрескивает. Набирает силу, игривость.
Давайте сейчас, ребятки, с вами дверцы эти прикроем и посмотрим, как у нас виден огонь в хлебной камере. Я скажу про эти дверцы, очень мне понравились. Они удобные, подходят под размеры кирпича. Также вот не как дверцы краткие, вот здесь вот получается где-то вот шов идет, что его видно. Приходится что-то и придумать, либо подрезать, опускать дверцу. Все придумано достаточно хорошо. Так, открыли. Вот, видите, как хорошо горит. Просто бомба. Классно. Пламя поднимается очень высоко, разгорается. Давайте здесь посмотрим, будет ли поддымлять хлебная камера наша. Ну, в принципе, и не сильно она и поддымливает. Хорошо у нас там искры идут. И уходят, видите, тоже, ребятки, вправо-лево на прямой ход. Все отлично. Вот видите, даже и языки пламени видно. Я повыше сделал так, чтобы оно хорошо здесь выгорало и хорошо догорал огонь. Закроем. Давайте еще раз я покажу эту печку. Если кого интересуют контакты по печи, звоните по верхнему номеру, а по смеси по нижнему номеру. На этом я буду, ребята, заканчивать свое видео. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте ставить такие красивые лайки. Обязательно подписывайтесь на мой канал. Всем пока, до новых встреч и до свидания. Дальше будет очень интересно. Все, всем пока. Такая чистая. Ребята, камин с хлебной камерой работает. Заказчик просил максимально большую дверцу вид камина, поэтому мы сделали снизу такой типа дровник, чтобы не выдвигать вперед подувальную дверцу. Это бы сразу напоминало бы печь. А так вид камина, и также, чтобы вкусно приготовить, мы сделали хлебную камеру. Ну как пошло гореть.